<связать> <связать> Серия хиттивишных вечеринок на открытом воздухе набирает обороты. Коктюбе излюбленное место досуга жителей города Алматы и его гостей, который год встречает зрителей и артистов, принимающих участие в проекте на высоте. тебе цветет и пахнет всегда. Это наше достояние. Это национальное достояние сегодня собирается публика послушать наши песни и так далее, и так далее. Поэтому я желаю той публике, которая сегодня собралась тут, провести хорошо вечер. И отличного настроения. За превосходное настроение на 100% ответили звездные гости вечера, а именно Ашматай и певица Еркея Смахан. группа Сункар. Ну и, конечно же, Беркут. Ну а уже разогревшись, публика и не думала расходиться, ведь началась дискотека под открытым небом. сегодня на этот концерт, нам очень сильно понравилось. Мы пришли с подругами, мы повеселились от души, очень было классно. Сейчас видели только, что Беркут выступала, очень было эмоционально, очень классно, мне понравилось. А для тех, кто вдруг не знает, сообщаем, выступления казахстанских исполнителей проходят на Коктюбе каждый четверг. Вход абсолютно свободный. Следи за анонсами и будь на высоте с Хит-ТВ.